Це слуги народу у заключній частині програми Дивіться. Правда за закритими дверима вони не вірили, що люди колись побачать ці записи. Хроніка змови проти суду. Як це було? Дивіться за кілька секунд. Закон. Це один з небагатьох бар'єрів, що не дає людині перетворитися на істоту з тваринними інстинктами. Де зникає закон, там вмирає нормальне суспільство. Там починають панувати зграї шакалів, готових розірвати слабшого із причини і просто так. Це завершення проєкту Слуги народу. Буде страшно, але дивіться і думайте. Ви Бачите, до шутін ходота Дашу... закриті його. Віду того, що діло ж не може осматриватися в двох судах на дрібні. Отклонів? Так. Да. Ну, у тебя же меня не было там, надо. Мы же В принципе, после этого решения можно было уже нести в вас. Что за жители делаем, делаем на понедельник? Какого вот, там ходит уже? Мне не рассказывают, что будет решение Вася на возврат. Куца как-то тогда на тот момент взяли за то, что там мусор и все-все-все. И он блефанул, ну, за, обосрался и согласился. тоже. есть за его написаю, пишу. А поэтому все, мы тогда завтра вечером сядем и подумаем, решим. Может, а вдруг обру мы все-таки как-то понажимаем. Нагоним. Я завтра с за этим утра, я... утра дал вот, толпу за вот. Я завтра переговорю. Я все-таки они мне изнутри скажут. Если там, на самом деле, если мы этим шуганем, то мы будем шо. Вот. И все. Деньги я найду. Потому что у меня контузия и ранение. Отойди от меня до 2 метра. Ребята, не а делайте конфліктів. Пропустіть і ну зачем там ежиш місця? Зачем ему там скулак, щоб провокувати. Про перебіг подій у суді. Далі. Альфона! Альфона! Фрустраційні хвилі під стінами Зарічного районного суду. Ми сьогодні, по-перше, проти вора, корупціонера, взяточника Щербака і проти судді Дашутіна. Всі стоять, вообще по хотять же. Чекаю. что, полить будут шины. Ну, в кидать же там кого-то сегодня кричит судью, там что-то надо. Правильно. Сегодня молодец, сегодня герой. А, сука, я, бля. У меня так, я же начал там, это. Он, вы, все, хватит выступать, вы не на, на сессии его вот, совета. Ну, что, гражданин судья. Смотрите, дабы не получить что-то очень нехорошего. Ты, а ты с ним там не толкался, нет? Что, дрались были с этими дрифонами на входе? Да? да? Когда вы то были Потолкались, там. Потолкались, че дрались? Ну, они начинали заламывать, и мы же начали щемить их отталкивать, там, махать с ними. Ну, не сразу. Не. Мы же давай орать, там, давай, кто на улице, всех сюда, и они же сразу все, все, типа, без всяких, там, этих, ну, что. Обратно. Ну, Обратно, что-то а там пеняется, там. Результат за будь-яку ціну. Чиновники, агресивний натовп і телефонне право. Дивіться зараз, як можна відстоювати інтереси, коли це твої інтереси. Саша, слухаєш, ну там сьогодні є угроза, що Дашутіння може прийняти рішення. По, взагалі, що Дашутня може прийняти рішення сьогодні по Щербаку. На відновлення на роботу. Щоб Да, чтобы не побежали выполнять, вы знаете. Пановитый Щербака на работе на посаде начальника управления э, майна коммунальной власти Судской и Минской Рады. Там же его чуть не отпиздили в судебной там, блядь, имел такой, блядь, вид, там выводили строем, блядь, видеокамеры, все дела, проводили через строек гневных граждан, блядь, там, ты, трендец. И то, вы, выпустили с кабинета туда, когда мы приехали с Лысенко. Там никто не мог ничего сделать. Ни Речка, ни Лукьяненко, никто. Василий Ванич, делий. 9.35 на робочому місці Василия Івановича нету. Констатуруємо факт. Где Василий Іванович? Тільки що понули на роботі, на одне робоче місце. Будь ласка, йдіть працюйте. Немає. Владимирович, Владимир, ви перший заступник, де? Як ви думаєте? Я думаю, знайдемо і. Ця комічна сцена має своє пояснення. Перший робочий день поновленого Василя Щербака ці люди зробили все, аби не дати керівнику Коммайна повноцінно працювати. Я діяв заяву в міліцію по п'яти трьох фарам. Якщо вони його, по статтях, замочити, я не заходять його потім статтям замочити, то когда он справу. под камерой телевизоров и сам напишет заяву, что он да, это... да, Наша милиция вообще сейчас просто я готовлю, первый готовлю документы милиции против него, и второе, э, ну, как бы проектирую варианты его увольнения, если он будет восстановлен после операции. А скажи, а мы не можем сейчас, например, не надо ли нам создать рабочую группу, да, там по и на время там его из вдруг он там как-то возник. Это тоже как вариант, да. Но этот, этот, этот комплект документов пускай готовит Григорий да. Иванович. Готовит до И говорит, что, ребята, вот я обнаружил по ПДВ там 2,5 да. миллиона, я предлагаю да. в с этим провести в загаре службу по что готовить. Вот Главное, чтобы ты его не допускал до кабинета. Вот он сегодня восстановлен, сегодня же, сразу после вот его мы ознакомились с приказом про поновление на работе распоряжения, сразу не отпуская, держим его за говорю, вот подписываясь на ознакомление второе распоряжение о создании это самое. И вот третье распоряжение о том, что мы тебя отстраняем от посады. Все. Василий Иванович, делай. 9.35 на рабочем месте Василия Ивановича нету. Констатируем факт. Владимир Владимирович, да. вы прошли доступных где? Как вы думаете? Я думаю, знать, думаю, и дается для того, чтобы принимать жесткие решения. Принял их всегда отвечать за них. А там уже люди как оценят. Вы знаете, что гражданин судья. Смотрите, дабы не получить что-то очень нехорошее. Куца как-то тогда на тот момент взяли за то, что там мусор, и все, все, все. Бликман, ну, за обосрался согласился. Я думаю, показали другим, что, что не по Сейчас э -э, Слоняка максимально включит э -э, тормоз на Сейчас порубят, зарубят вот этим одним пересчетом, который реально надо показывать, да? А, показывать, показывать нельзя. Показывать нельзя. Ты брать в руки, в ту бурну, Заебало.